Коллеги, мы живем и работаем в городе Пинске. Это Республика Беларусь, Брестская область. Вот, мы приехали на объект. На улице сегодня по прогнозу передавали дождь. Вот, и он, получается, будет идти целый день. Вот так вот капает. Все с крыши мокро. Эдик уже мешает уж раствор цементно-песчаный, добавляем ферри, чтобы он был мягкий. 1 к 3. Вот. И также мы изготовили утром лекало. Подожди, не мешай. Мы изготовили лекало. Вот. Нижний мы сделали из пеноплекса, он такой плотный, как под стяжку. На него будем ставить полукругом кирпичи, и также сверху положим вот такую вот фанеру. Это у нас будет 2 направляющих точки, верхняя и нижняя. Потом штукатуркой роднотом мы стянем вот, и проливом по пеноплексу и по фанере нашей, чтобы нам правильно вычистить круг. Вот. Так у нас получается. Оставайтесь с нами, не переключайтесь, все. Мы продолжаем нашу работу. Вот. Осталось нам, у нас последняя стеночка. Эдик штукатурит Робрантом. Я вам и покажу. Фирмы КНАП. Хорошая штукатурка, не трескается. Вот, и 20 минут, и она уже сухая. Ну, не до 100% готовности, но так. Вот сейчас я покажу. Вот так вот. Ну, он ее штукатурил, как бы. Ну, чуть палец вдавливается, но нормально. Так она будет. Вот уже тут уже подсохло. И если помещение было сухое, а не сырое, то было все в порядке, нам уже высохло. Сверху я вложу клееночку. Вот. Сюда укладываю наш шаблон. Вот. Такой вот, чтобы и не приклеился он сюда к клеенке. Это сверху типа маяка, и то же самое снизу мы положили пеноплекс. Вырезали, он идет для стяжек, плотный, хороший. С него тоже вырезали шаблон, и я уже, как делал кладку, я ставил на него кирпичи и прикладывал уровень к верхней точке и к нижней уровень. И оставлял где-то 5 или 10 миллиметров. Потом это все штукатуркой. Вот. Ну все, всем пока, до вторника. Вот. Сейчас еще покажу эту штукатурку. Да, вот она. Все, всем пока, до вторника. Вот такая получается поверхность. Вот видите, как он стягивает Эдик, все в порядке. Вот еще немножко здесь подмазать, все в порядке будет. Получается как венецианская штукатурка. Ее тоже можно использовать, потом красить. Всем привет! Мы сегодня уже залезли наверх. Вот. Сегодня вторник. Сейчас залезу, там Дима работает наверху. Всем привет, друзья, коллеги. Работаем мы на крыше. Вчера был целый день дождик, а сегодня прекрасно светит солнце. Идем к завершающему этапу. Я немного жмурюсь, глаз прикрыл. Непривычно от солнца. Руки, скажи, побивал, да? Что? Швы толстые надо, да? Да? Не надо. Работаем, видишь, там швы такие толстые. Ну. Нам надо тоже такие делать толстые. Ну да, такие тоже надо делать, да. Печные швы не вкрутиться. Ну да, видишь, там такие толстые, да. Ну мы тоже так стараться тоже. Ну, да, будем стараться, да. Общий вид был. Ясно, ну да. Всем привет. Вот, мы закончили нашу трубу. Я бы снял бы трубу, но я завтра, так как на улице уже сами.
Вот, мы затопили камин, вот, он тянет. Он весь мокрый, сырой, труба тоже вся сырая, но так и работает настоящий камин. Без дымления тут нет и стеклянной дверцы. Вот видите, я вставляю руку, нет. И пока мы еще не вставляли сюда и стекло, так как завтра будем делать еще шаблоны на деревянные полочки. Вот, уже и боковые стеночки наши подсохли. Вот, такие они у нас получились. Аккуратные, красивые. Вот. А пока понаблюдаем за огнем. Вот, видите сами. Камин при первой же растопке работает правильно и хорошо. Труба 5 кирпичей, не в 6 кирпичей, а 5. Плюс в середину вставлена гильза. Гильза диаметром 23 на 13, овальная. Вот видите, как он горит хорошо. Это не чугунные топки. То, что при растапливании они не начинают поддымывать, или когда открывается дверца, они чуть не выпускают дыма в помещение. Также вот видите, сами мы сделали из нержавейки защиту для горынского вот этого кирпича. Дальше идет базальтовая прокладка с фольгой и огнепорный кирпич. И также зуб, видите, как все сделано хорошо, работает. Можно чуть тягу приглушить. Вот, мы можем шибер чуть повернуть. Мы еще сделаем такой надрезик, чтобы знать, в каком положении у нас находится шибер. Все, тяга чуть упала. Ну, для нас это хорошо. Вот. Мы сейчас протопим камин, чтобы подсушить чуть-чуть нашу трубу. Потому что кирпичи сверху нам привезли мокрые. Вот, сейчас покажу вид издалека. Вот видите, как работает на полный экран. Вот. Здесь еще положить дровишек, все в порядке. Тянет. И не нужно поднимать зуб сильно высоко, а достаточно поднять на один ряд выше дверцы. И все, и тогда будет тянуть. Ну все, всем пока. До завтрашнего дня. Мы завтра будем делать готовку трубы. И если хозяин придет колпак на трубу, мы его повесим. Все. С вами Дима Косько. До встречи. Еще вам хотел показать, вот угли надо горание. Вот. И проверим сейчас, или дым не выходит за дверцу. Вот. Я подсвечу фонариком, вот, и ставим сюда камеру и смотрим. Или дым есть, видите? Дыма нету. А если бы было все неправильно сделано, вот, и угли на догорании, то выбивало бы дым. И в доме бы пахло дымом. Вот, видите, я вот камерой подсвечиваю, ставлю прямо на проем, и дыма нету. А так, и если на каминных топках или на плохо сделанных каминах, то дым вьется так, струйкой. А тут у нас получается чистенько все. При первой топке, при сырой трубе, вот, все работает отлично. Все, продолжаем работу. Всем привет! Сегодня среда. Мы работаем. Так, у нас на улице снег идет. Сейчас там Дима на крыше работает. Посмотрим. Снег идет. Сюда залезть. Ну или стоп.
здесь мы греемся, вот там сейчас Эдик и распалил камин, а я сюда положил герметик. Сейчас на улице прохладно, и чтобы он был в рабочем состоянии, я его разогреваю. И так сейчас греюсь, грею здесь руки и послушаю щетку эту, потому что она мокрая. Щеткой я прочищаю вот здесь вот, чтобы хорошо зашел герметик. Вот такая прекрасная погода. Вчера у нас было солнце, вот, а сегодня снег. Ну, интересно, мы продолжаем работать. Все, пока. Всем привет, друзья, коллеги. Сегодня среда, уже вечер. Вот, мы закончили трубу сверху, вот, и изготовили шаблоны под деревянные полки. Вот, такие они будут. Вот, такие они будут. Вот. 5, это мы очертили круг, и от круга 5 сантиметров. Это на одну сторону и на вторую. На вторую мы не делали, потому что они одинаковые, что туда, что сюда. С зеркальным отражением переворачивается и получается то же самое. Также сделали шаблон на вот эту полочку. Вот, сюда мы поставим. Вот. Нам вот так красиво стоять. Каминчик разгорается, все тянет красиво в трубу. Кинули фанеру. На улице сыро, холодно. Идет снег мокрый, но тяга в камине хорошая. Мне нравится, работает. Ну все, всем пока. До завтрашнего дня. Это будет интересное и новое видео. Все, удачи. Всем привет, друзья, коллеги. Мы приехали сегодня на объект наш, который мы уже ранее начали. Просто нам привезли плитку, вот, и мы сейчас штукатурим печь. Мы вчера не работали, так как у меня полетел стартер, я вчера делал машину. Вот. Мы вот уже, как приехали, растопили камин, и его практически уже целый день не топим. Видите, нигде ничего, и не треснуло. Хоть я думал, что как бы стеночки тонкие, ну, тут как бы и не выдержит. Но мы протапливаем, немного дрова сырые, но они тлеют, и дают там малое тепло. Также стоит обогреватель. Вот, а сейчас штукатурим печь. Поставили здесь маяки, вот, и штукатурим. Что мы для этого сделали? Мы для этого сделали, обтянули металлической сеткой, видите, и на саморезы швы закручивали. Вот так. Так вот выглядит. Сейчас Эдик, он делает венецианскую штукатурку. Ну, потом, конечно, это сейчас он будет ее втирать туда. Вот, сейчас Эдик покажет, как он ее втирает. Покажи, Эдик, как ты втираешь. Вот, он как бы втирает туда глину, часть упадет, но ничего страшного. Он втирает, чтобы глина хорошо вклеилась в сам кирпич, вот, и в сетку. Вот, потом уже с затирочным слоем мы это тонким слоем здесь вот и накидаем, и уже продилом стянем. Вот, а в понедельник приедем, будем обтягивать сеткой и покажем, как это делается. Все, пока. Всем привет, друзья, коллеги. Сегодня суббота, вот, немного на улице прохладно. Мы приехали на объект. Здесь мы уже были, мы здесь вложили трубу. Вот. Почему мы сегодня сюда приехали? Так как надо заложить где-то около метра или чуть меньше трубы, потому что котел, ну, труба не справляется с вытяжкой дыма. Вот. Но я как вложил, подумал, что этого вполне будет достаточно. Вот, этой трубы и высоты. Ну, придется ее немножко поднять. Но ничего страшного, мы это сделаем. Главное, чтобы был ее результат. Также мы привезли с собой леса, чтобы поставить вдоль стены. Взяли лестницы, 2 моих, а синяя с синими ножками на прокат. Вот, как бы это и недорого. Вот. Мы грузнулись, как говорится, по полной. Все и загрузили, взяли. Вот. Но мы это все сделаем. Вечером я сниму, покажу. Вот, ну все, пока. Вот мы продолжаем работать. Вот сделали такие леса сверху. Вон Дима работает. Сейчас покажу со двора. Такие леса здесь стоят. Вот там, Дима.
Всем привет, друзья, коллеги. Я уже и не снял, как мы сделали трубу, так как нужно было быстро до темна разобрать леса, которые вы видели ранее. Сейчас на улице уже темно, мы уже едем домой, загрузились, в прицеп все положили, сложили. Все, всем пока. Если кому видео наше понравилось, ставьте лайки, классы, подписывайтесь на наш канал. И заходите в мою группу в Одноклассниках. Печное дело. Все, всем пока. Удачи.